работаю в ВУЗе, даже в трех вузах и могу проследить динамику. На первом курсе глаза блестят, э, драйв, и хочется что-то делать. На втором курсе глаза сонливые, э, скучающие э, и ничего не хочется делать. На третьем курсе э, глаза осоловершие, вообще какие-то, э, ну, там наступает тотальная пустота э, и бессмысленность. На четвертом курсе глаза вообще нет, потому что все тотально продуливы. И где-то к пятому курсу, ну, вроде бы, надо получать дипломы, иногда появляются в университете, э, э, но при этом в глазах есть только э, отвращение и ненависть бюрократии ко всему этому скучному учебному процессу. Итак, вопрос. Почему студенту стало скучно учиться? Не слишком изменилась, радикально изменилась та ситуация, в которой мы с вами живем произошла э, так называемая дигитальная революция. И я глубоко убеждена, что студент, э, недельку посмотревший, там, скажем, Discovery Civilization, э, знает больше по курсу истории мировой культуры, чем прослушал целый курс на эту тему нашего обычного стандартного преподавателя. А студент, который систематически э, серфит в интернете определенные сайты э, по э, географии, по истории, по философии, узнает значительно больше, э, чем прослушал целые э, удалительные, скучные вот, по курсы, лекции по диктовку по конспект. И э, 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 вот вопрос, э, готовы ли мы сейчас дигитальной революции, которая превращает коэффициент полезного действия всего нашего обучения, ну, превращает в какую-то там сотую часть процента. Мне кажется, не готов современный украинский университет к этому, современный вуз. Итак, проблема очень проста. Высшее образование, всем известно, погрязло, пути, в, в бюрократии, и это, с моей точки зрения, болезнь. Болезнь диагноз очень простой, называется сопор. Кто не знает, это там, промежуточное состояние между жизнью и смертью, когда сознание находится в отключке, но какие-то рефлексы, мышечные движения продолжаются. Вопрос, как выйти из этого состояния. Есть два радикальных выхода. Либо летальный исход, то есть окончательно мы погрязаем в этой рутине. Но вот послушав доклад о дистанционном образовании, я думаю, что у нас другие перспективы. А именно выздоровление. Выздоровления я вижу в э, традиционном понимании э, пробить окно в Европу и сделать э, наш э, университет, нашу систему образования, если не европейским, то хотя бы европеизированным. здесь я немного позволю себе анекдот такой маленький рассказать. Этот анекдот я услышала на лекции очень уважаемого мыслителя. Чем Европа отличается от европеизации? те же, чем канал отличается от канализации. И мне кажется, что даже если мы поставим перед собой цель ну, хотя бы немного европеизироваться, то достаточно просто выехать и поучиться в западном университете, чтобы понять, что нам еще очень далеко до этого. И вот здесь я пооткровенничаю и расскажу о своей стажировке в университете Это такой небольшой университет среднестатистического европейского маленького городка Наймихен, находящегося в Голландии. Ну, начнем с чисто внешнего туристического взгляда. Представьте себе площадь свободы, уставлена полностью велосипедами. Да, вот так вот выглядит университетская площадь. Все студенты, а также преподаватели, даже тем, которым по 60 -70, по 70 лет, они приезжают на велосипедах с рюкзачками, а в рюкзачках у них ноутбуки и флешки, и конспектов уже нет, и книг нет. Как выглядит аудитория? Это круглый столы, небольшое количество студентов и преподавателей, и на первый взгляд даже не отличие, где студент, где преподаватель, потому что дистанция внешне настолько снята, не что ну, невооруженным взглядом не заметишь, где профессор, где студент. Ситуация круглого стола превращает саму лекцию не в традиционный монолог и навязывание какой-то определенной ну, позиции, да, системы, сетки знаний, а в настоящий поле обсуждения, дискутирования по ключевым проблемным моментам. Но это чисто внешне. Даже чисто внешне у меня вызывало восторг то, что преподаватель мог сказать, а теперь после перерыва давайте здесь рядом есть кофейный аппарат, давайте выпьем по чашечке кофе, потому что следующий вопрос очень сложный, и нам надо разобраться. Давайте все в кофе и разберемся в этом вопросе. Замечательный цикл взаимоприятных встреч. Так выглядит этот университет. Но я уже не говорю про лужайки и газоны, где все сидят и продолжают обсуждать тему лекции. А, про кафе, где после трех часов можно курить, а там есть специально культурологическое кафе, филологическое кафе, философское кафе, где все продолжают, понятное дело, пить кофе, курить и обсуждать те же самые ä, <coughs> проблемы. Но э, все это внешне выглядит совершенно не так, как выглядит наш э, учебный процесс. Но если э, лучше заглянуть, а какова структура этого учебного процесса? Каковы цели, какие мотивации. Здесь все устроено иначе. Я остановлюсь только на одном моменте, который меня шокировал. Учебный процесс в команде полностью медиатизирован. Настолько, что вот, когда я слушала доклад о дистанционном обучении, я поняла, что многое там уже делается дистанционно. И ну, несколько примеров для сравнения. А что делает наш студент украинский, когда ему нужно выяснить, не изменилась ли аудитория расписания занятий? Он идет по лестнице на третий этаж, в и видит, не изменилась ли там аудитория. У голландского студента не возникает такой странной мысли. Он входит в интернет, где ежесекундно обновляются информация и видит, в какой аудитории, в каком корпусе проходит тот или иной семинар или лекция. Далее, что делает современный готовясь к семинару. Теоретически он получил отксеренный, перексеренный листик, идет в библиотеку, выписывает, и оказывается, что этих книг или вообще не существует, или просто нет на месте. Но ну, как-то очень тяжело с доступом к той информации, которая нужна к семинарскому занятию. Что делают голландские студенты? Получают рассылки, это так приятно. Профессор посылает всей своей группе, да? не, сами книги, но ну, хотя бы ссылки, где их можно скачать. Да? И тут же студент, независимо э э от времени работы в библиотеке, он может 12 часов сидеть дома, да, скачать эту, э эту, статью, эту книгу, или это перечень бинков, или это перечень самих источников. Он получает уже готовый материал к семинару. Далее, когда он приходит на этот семинар, так? он э э уже действительно находится на определенном уровне, э и я бы сказала, что весь семинар превращается в диалог коллег, которые обсуждают те моменты, которые были не совсем понятны при самостоятельном э, прочтении. И роль да, преподавателя здесь совсем другая. Он просто в хорошем смысле провокатор. Он провоцирует дискуссию, он задает вопросы, э, и он, э, ну и э, не только он, еще и студенты задают ему вопросы. Это просто великолепный способ прояснить то, что ты не понял, пока ты читал с экрана. Ну, еще конкретное сравнение. У всех в учебных планах написано курс по выбору». Я не знаю, что это. У нас студенты на самом деле ничего не выбирают. А блин, в Голландии это действительно курс по выбору. Там на сайте вышло абсолютно все о каждом курсе, о каждом преподавателе, на каком он был последней конференции, какую он последнюю статью опубликовал. И прежде чем блин, студент выбирает этот курс этого преподавателя, он на сайте видит описание этого курса очень детально, он видит фрагменты видеолекции, он видит э, и слушает аудиозаписи, он фактически уже сам бегло э, ознакомится с этим курсом, но ну, видит фотографию этого преподавателя и на самом деле выбирает, да, вот столько кредитов я хочу вот такой-то курс, такой-то курс или другой. И это настоящая свобода электронного выбора. Э, виртуальная и э, реальная жизнь в Талландском университете настолько... Что это уже совершенно невозможно разъять эти бесконечные рассылки? Преподаватели ведут блоги, они тоже находятся в чатах, форумах, они постоянно обсуждают что-то. Это бесконечное общение студентов со студентами, коллег с коллегами и коллег со студентами в сети интернет. И когда я радую за такое же у нас, мне часто говорят: ну, а как же вот реальная встреча, да, вот должна произойти реальная встреча ученика и учителя. Самое парадоксальное, что именно это и подготавливает встречу, э и э делает эту встречу значительно более глубокой и содержательной, чем эти вот монотонные лекционные наши занятия. Не люблю лекции, что я могу сказать. Медиа это значительно более широкое понятие, чем просто средство массовой информации. И восходит слово «медиа» к очень красивому древнему латинскому слову «medium», последний «посредник между мирами». И в архаическом мире это «шаман», а в древнем мире это «жрец», а в средневековом это «священник», а в европе романтизма это «гений». В любом случае это «посредничество между мирами». И знаменитое высказывание маршала Маклюина, нашего сайта читателя и основателя медиатеории the месседж, то есть медиум, есть само по себе сообщение. Мне хотелось бы перефразировать и перевернуть. Мне кажется, что сообщение и есть месседж, потому что медиум понятие намного более широкое, чем понятие медиа. И э, на простом примере могу сказать, что медиум э, – это не само техническое или техническое средство передачи информации, ну, например, аудиозапись, а тот автор или композитор, <скар sanitizer /intellẫ Melody novo> который сочинил э, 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 эту, э, э, эту мелодию. И это не сам видеоролик, а его автор и режиссер. Это не сам текст, а автор этого текста. <ineesOrange Siri> и медиум есть последний, который делает возможность создает возможность циркуляции символов и смыслов в культуре. И поэтому, когда я говорю, нам необходимо медиатизировать нашу систему высшего образования, я имею в виду, одни не только напичка нашей аудитории проекторами, компьютерами, телекамерами, диктофонами и так далее. Сама техника по себе не решит проблемы медиакоммуникации нам нужны не новые медиа, нам нужны скорее новые медиумы. А, медиум э, в системе высшего образования – это сам педагог и учитель. И вот он должен стать другим, он действительно должен стать посредником между миром своим и чужим, между я и не я, между внутренним и внешним, между системой знаний и э, сознанием э, студента. И вот этот медиум, учитель, он должен быть открытым к диалогу, он должен постоянно готовясь отвечать так же, как этот студент, гуглить те же самые сайты и, и, и находиться в таком динамическом процессе электронных коммуникаций. Где-то приближаясь к финалу своего небольшого месседжа, я скажу, что две проблемы, на которых хотелось бы сфокусироваться, это не только медиа, которые меняют сферу современного образования, но и образование в сфере медиа. Парадоксально, но в Украине невозможно провести медиатизацию, пока нет специалистов, которые могли хотя бы внятно и толково объяснить, что такое медиа, что такое медиатизация. И поэтому эти две проблемы связаны одна с другой. В какой-то мере из этих двух сфер вырастает третья сфера, проблема медиаобразования, чем мы собственно в университете заняты. Запомните наш сайт. Мы занимаемся медиакоммуникациями и на самом деле, мне кажется, мы занимаемся реализацией утопии создания маленького голландского факультета внутри большого украинского университета. Мы живем в культуре, в которой не дети учатся у взрослых, а взрослые должны учиться у детей. И мы должны учиться у студентов искусству медиакоммуникации. Нам нужны новые медиа, те самые открытые, гибкие преподаватели нового типа, которые смогут осуществить медиатизацию нашей ну, и реформы, нашей системы образования. И ну, кто-то из старых времен помнит форму 20-го года, коммунизм есть, еще там советская власть, плюс электрификация всей страны. Я считаю, что ев евроизация украинского образования это утопия, форма которой интеллектуальная власть плюс медиатизация всей страны. И, как здесь написано, утопия имеет свойство иногда сбываться. Не так ли? Задал я вопрос а, под конец. Ну и... Здесь написано to be потому что я уверена, что наша встреча не случайна, и мы еще будем встречаться.